Это самая необычная рыбалка в мире. Ловля на милого котика, который случайным образом упал в канал с водой. Его пришлось оттуда доставать человеку, который использовал для этого сетку для отлова рыбы. Котик сначала очень перепугался этого исхода событий, и его долго не могли поймать в сетку. Чудом удалось не утонуть в этом канале с водой. Собаки умеют плавать, а коты нет. Этот котик даже попытался выбраться самостоятельно, но, увы, у него это плохо получилось. Но потом, набравшись немного терпения, все-таки удалось спасти милого котика. Угадайте в комментариях, что за порода у этого кота.